Ребята, мы общаем, а потом я ему, ему и одним. Мы с вами будем давать все секреты о Пандоре Геймс. Вот и Ник. Це оця Пандора. не вірте в усі вот Пандори, вона просто фанатка, дивіться. Не вірте їй. І вот тут вот в неї не настоящий аккаунт, бачите? В неї настоящий аккаунт Лолошка якась. Угу. У нас дивитися аккаунт. Типа, наприклад, ось она настоящая Пандора Games. Я на пуски дивлюся, а вот, вот тут в неї, дивіться, вот тут написано Pandora Games 05. І от вона сама. Ну, тепер вона мені не треба. Ну, Я її все одно дивлюсь, ну просто в неї просто хайп. Хайп. Ну, просто я не можу. Я вам зараз можу показати деяке відео. Пандора, хайп. Дивимось, вот, хайп. Вот тут другая девочка тоже снимала, вот, бачите? Это другие аккаунты. Ну, это хайп. Вот, типа, эту девочку я довелась. и, смотрите и раскроем ее тайну, а в конце будет небольшой спойлер про настоящий голос симбы. Ну что, ребята, погнали! Давай и вот. Итак, на кадрах видно то, что она грубит подписчикам. Имена убрали без пожалуйста. В чат не писать. Она им не разрешает писать в чат. Ты куку, -ку. она ты своих подписчиков называют куку. -ку. Имя убери, она им запрещает писать имена. Говорила не брать, она им запрещает брать. Выяснила то, что она не разрешает в принципе ничего страшно в чат писать. То есть подписчики уже даже боятся писать в чат. А это приводит к тому, что это абсолютно ненормально. Тут муж мой. Встань. И здесь на кадрах видно то, что она не разрешает своим подписчикам сидать возле нее. Даже себе слова, пожалуйста три лимузинчика у нас есть, поэтому садитесь. Давайте усаживайтесь поудобнее. Давайте усаживайтесь. Кстати, ребятки, у меня на канале есть целый плейлист. Просто усаживайтесь. Кстати, ребятки, у меня на канале есть целый плейлист. Итак, ребята, на кадрах видно то, что Пандора банит своих же подписчиков. Ладно, что вы, наверное, скажете, что это просто по случайности, может, немножечко так нажала, но там их штук пять просто стоит около его ее дома. И также это видно на этих моментах. Пандора, умоляю, разбань меня. Итак, ребята, на этих моментах хорошо видно то, что подписчик умоляет ее разбанить, и он был еще не один. И Пандора просто, напросто, его игнорирует. Просто, можно так сказать, то, что Пандора игнорирует своих подписчиков. Вы знаете необычного такого нежно-голубого, вот уже, кстати, очень красивого цвета такого, знаете необычного такого нежно. Смотрите, какая у нас есть такая тут чилл зона. Смотрите, какая у нас есть такая тут чил-зона. Ребята, и это доказывает, что Пандора просто так боится своих подписчиков, либо потому что они не сделали скин по этой теме, либо она просто их ненавидит. Кто за нами, пойдет бан. Бан, боже, у тебя 10 секунд, чтобы сделать скин. Новогодний, молодец. Ничего не ставить, начинаем. Итак, ребята, на кадрах абсолютно видно то, что Пандо, что ее подписчик хотел что-то не спросить, но она отреагировала критически. И также здесь видно то, что она своему же подписчику дает 10 секунд, чтобы сделал скин. Это, чтобы вы знали, это очень короткий срок. Критически узнаем. Топ-5 интересных игр на двоих, в которых ты обязательно должен поиграть со своим другом. И первая карта это какой-то Алтитот. Туре Я вообще хз, как это читать. Давайте спросим у переводчика. I'll to torture two players obby. Ой, ну я так и сказал. Короче, I'll to torture two players obby. В этой игре вы с другом привязаны к друг другу веревочками, и вам нужно проходить обби. Игра очень красиво оформлена в стиле снежных гор. Тут много загадок, которые нужно решать в команде со своим другом и по определенным тактикам. Только аккуратно, потому что если один из вас ошибется, то второму надо будет его спасать. Ладно, подожди, я улетел! Короче, игра очень интересная, всем советую, она только укрепляет вашу дружбу и ни в коем случае вас не ссорит, ребята, нет. Ладно, мы из-за тебя улетели, ты устрица небная! Вторая игра это Walkie Rail. В этой игре вы с другом управляете тележкой. Один из вас управляет педалью, которая едет вперед, а второй. Ну и также там, где богато всяких с ними игр. Ну, типа, видите, зараз перегорну и вот, ну, и первая игра называется Вытащить друга два игрока. Обещаю, вы в этой игре будете ржать бесконечно. Вы должны довести друга, получается, чтобы он не разбился на этом корыте. Вы должны вот так вот все аккуратненько делать, чтобы не свалиться. Потому что свалиться тут очень легко. А -а -а -а, ну и вот так же она копировала игру за рэпер, ну и вы тоже, чтобы... Да, вот. Мы не стоим в времени, так что слухаем голос Симбы. Ребята, на этих каналах придумают ролики, а просто их лагиатец. Она просто берет идею ролика и даже его не отмечает. Это Симбы. Ну перед тем, не забудь поставить лайк, подписаться на меня и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить все мои абсолютно ролики. Ну что, начинаем? сообщение для хейтеров. Я никогда себя за чужого человека не выдаю. Никаких сообщений под левыми никами не записываю. И не опускаюсь до вашего уровня. Хватит хайпиться на наших именах. Заранее вам скажу то, что эта вся информация была не с интернета, а все именно с их и их каналов, аккаунта и все такое прочее. Этот видосик я записываю не только для моих подписчиков, по случайных моих людей, а и для хейтеров. Вот их комментарии. Ну и также против девочку, что она снимается видео. Вертаем, и она может нам показать. Я мне кажется, что там даже близко. Э, там даже Хвостики. Да, она их не аккаунты показывала. Так, давайте. показываю. Давайте. Подписаться на меня и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить не записываю и не опускаю. И все такое прочее. А теперь мы дивимся на эту девочку, что снимала сама Хорошо. это видео. Хватит хайпиться на наших именах. Я ранее вам скажу, то, что эта вся информация была не с интернета, а именно с их Ну и, и также эта девочка сама украинка. І ще шість посилань. Списки відтворення, спільнота, Наживо головна І, в неї є І. Нове, нове обновлення всяке таке. Панорія Геймс. Всім привіт! Ігри в Роблокс! А потім ми можемо з вами зап... з... побачити, типа. Нера, подобається. Нравиться банити в <кій> ігрі своїх хейтерів. Да. Їй нравиться банити своїх хейтерів. Мона подивитися на ню отак от. Ща. Ще можна подивитися, що вона завжди на своїх відео робить таку штуку. Ну, бо її буває. І... Типа, подписчики люблять і з нею грають. Вони можуть копірувати її відео. І це, типа, з, з їхнього каналу. І вона хоче, щоб її не копірували. Вона також робе хайп. Х. Є. Хайп. В да, неї хайп. Ну що, вона скачала Роблокс для того, щоб показувати все відео. І вам не напоминається шапочка, деяку дівочку? Так. Да. Деяка роблоксерша з Тіктока вже давно не знімається. В неї був, був почті такий самий скін, Пандора. Ти здіваєшся Ну, а зараз ми можемо вам показати деяке ще одне. Не дуже таке. Но от за. Да. В мене мало времени зараз, зараз і от в неї є галочка в такої. Шлобурки. Всем пока.